В Баймакском районе на 154-м километре автодороги Магнитогорск-Ира в Республике Башкортостан произошло ужасное дорожно-транспортное происшествие с участием двух легковых автомобилей Chevrolet Clan и Skoda Octavia. ДТП произошло 18 февраля утром. Chevrolet Clan под управлением 56-летнего мужчины столкнулся с автомобилем Skoda Octavia. 48-летний водитель Шкоды и два его пассажира, 44-летняя женщина и 36-летний мужчина, с травмами различной степени тяжести были доставлены в больницу, сообщили в пресс-службе ГИБДД по Республике Башкортостан. Спасибо за просмотр, подписывайтесь, чтобы не пропустить все новости.